я, я прошу посчитать, кто за принятия. Кто за... 6, 7, где наши... где? <связь> Член, члены, члены комиссии, подойдите сюда. Члены комиссии, подойдите сюда. Кто за? Пожалуйста. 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 Я... Кто еще? Кто против? против. Против. Три. Утрималась. Один. Принято. Я прошу 10 минут навести порядок. Хорошо, працюємо в такому режимі. Ви заважаєте перет... закінчити процедурні питання і перейти до розгляду шка... скарг. Постанова номер 153 про скликання першої сесії Криворізької міської ради сьомого скликання. За прийняття постанови 153 прошу голосувати. Хто за? Ви не голосуєте, посадите по за людям, які ви сюди відбігаєте. 5, 6, 7, 9, 10, 10. Вы обманули людей! А вот. Я, я перехожу. Я сейчас перехожу к доске. Хожу на вести порядок в зале. Принято решение не рассматривать наши скарги до того, как они решат все свои вопросы. Своими вопросами является первое установление депутатского корпуса. Соответственно, они принят, принят, комиссии принято решение о том, что кандидаты, подавшие на сегодняшний день документы, являются депутатами и могут и назначена сессия на завтра. По-моему, на 9 часов я не помню. Соответственно, они могут собираться на сессию городского совета и начинать принимать там свои решения. Ну, например, назначение городского головы, принятие решения. Я считаю, что тот, те обязанности, которые возложены на территориальную избирательную комиссию, она сегодня выполнила. Иначе она бы поступила по-другому, противозаконно. Ну, я думаю, что закон любой можно трактовать по-разному. Ну, к сожалению, они так иногда пишутся. Но я думаю, что территориальная комиссия в любом случае выполнит свои функциональные обязанности в соответствии с законом Украины.